Как это вообще возможно? У нас под землей есть вода. Как это возможно, я не понимаю? А, смотри, это... У нас почему не проваливается земля? Потому что мы находимся на горизонтах. Вот смотри, фильтровая скважина, это особенно что. Это водоносный песок, который насыщенный водой. Как он тогда провалится? Не провалится. Скважина работает каким образом? Устанавливается фильтр, фильтр, труба с отверстиями. С полипропиленовым покрытием. Песок вот этот получается, который мы видим, он остается снаружи, вода проступает в середину. Вот тебе и скважина. Никуда никто не проваливается. Нету там океанов, озер и так далее. Нету там ничего! Все хотят этого увидеть, но нету там озер. Слушай, а почему ты буришь минимально 25 метров глубина? А, почему 25? Потому что это как минимальная зарплата. Приезжает бригада, э, техника приезжает, хоть на 10 метров, хоть на 20 метров на ага. технике приехать. Подготовительная работа в любом случае, что на 20 метров, хоть на 30, хоть на 10. Выставить станок, то есть минимальная зарплата, это сюда входит, плюс техника, амортизация и все такое. Можно на 25, можно на 50, это минималка.